Друзья, всем привет! Появился у меня стук амортизаторов. Решил я снять и проверить их состояние. Амортизаторы поставил не так давно, Каяба. Такие у меня стояли раньше, прошли 100 тысяч. И в прошлом году я опять поставил такие же амортизаторы. Сейчас появился стук после холодов, решил проверить, как они работают. В принципе, шток выходит без рывков. Все плавно, никаких потеков нет. Также никаких косяков по штоку я не наблюдаю, чтобы были какие-то вмятины или еще что-то. Но есть один нюансик, который меня смущает. Одной рукой неудобно, не пойму я. То есть, когда я качаю, вот так, начинаю с усилием туда-сюда шток качать, я ощущаю легкий такой какой-то люфт внутри. Вот был ли такой люфт изначально или нет, тут большой вопрос. Еще сейчас пересмотрел видео по правильной установке амортизаторов. Вот не могу сейчас вспомнить. Установка должна быть следующим образом. То есть верхняя часть, где опора, вот здесь опора прикручивается, да, а этот сайлентблок вставляется на свою шпильку, которая торчит в кулаке. И потом машина должна опускаться, гайка наживуливается, точнее, с шайбой. Потом машина должна опускаться на колеса. И в таком положении должен правильно затягиваться сайлентблок. Затягивал ли я его в опущенном состоянии, или же она у меня была на весу колесо вывешено, вот я сейчас не помню. И если я сейчас поставлю, ничего не изменится, буду думать, что делать с амортизатором. Неужели как бы была причина в том, что я мог затянуть вот эту гайку, которая крепит вот этот сайлентблок, да, в неправильном положении, и мог быть неправильный угол, да, вот этой работы. То есть дополнительная нагрузка на сайлентблок не критична, а вот как амортизатор работал при этом, не могла ли появиться какая-то внутри выработка. Вот из-за этого недостатка тут вот большой вопрос. В общем, имеем, что имеем. Сейчас попробовал прокачать, чтобы посмотреть, работает ли амортизатор, не потек. То есть пришлось разобрать его. То есть снять опору. Еще раз сейчас качну, посмотрю и буду ставить. И дальше будем смотреть. Если стуки останутся, то вероятнее всего придется опять менять амортизаторы, что как бы не очень-то радостно. То есть это еще расхода 10 тысяч рублей. Такие дела. На этом все. Всем удачи, пока.